Dobro večer svima, ovo je još jedno izdanje emisije Nivo 23, uživo iz televizije Studio B. Srećan sam što pozdravljam ovde sa nama jedan svetski pisac, to je Zahar Prilepin. Dobro večer i dobrodošli. I naša takođe draga Radmila Mečanin, prevodilac i knjiga našeg gosta, a i osoba koja će nam večeras pomoći da se sporazumemo sa piscem Zaharom Prilepinom. Ja pretpostavljam da se naši gledalci dobro sećaju da je Zahar Prilepin bio u ovoj emisiji pre dve godine i mislim da je umeđu vremenu se njegova popularnost i to što je poznato umnožilo u jednoj velikoj razmeri, ne samo u Srbiji, nego i u čitavom svetu, i o tome ćemo govoriti. A možemo da počnemo, Rado, od pitanja kako je današnji dan prošao. Vi izgledate oba dvoje kao da ste peške došli iz Moskve, odnosno bilo je vrlo zauzeto, je li tako? Naporan, zato što smo od 9 sati jutro svi imali intervjue, novinari su želeli da napravi intervjue sa Zaharom, tako da smo pre sat i po vremena izašli iz SKC-a, gde je Zahar govorio i odgovarao na pitanja publike, ja sam prevodila, i tako da smo zaista umorni oboje, ali nadam se da ćemo... Videlo se u SKC-u večera, svi sad znaju Zahara Prilepina, svi su čitali njegove knjige, ima takođe veoma mnogo oduševljenih ili kako se to kaže fanova. Nešto slično je u svetu. Možemo da čujemo od njega kakvi su njegovi utisci danas. Posle dve godine, pitaj ga, sveća se da je bio u studiju B, kako je danas prošao ovaj dan? Dva godine nazad, ti boli zljes i kak tvoje pečetljenja, kakoj den je sivodnja, kakaja raznjeca, kakoj den bilo vopšće sivodnja? Ja nije haću чтобы подумали, что я хочу понравиться сербам. Я не желаю, да помислите, как я желаю, да се свидим с сербима. Я испытываю всякий раз здесь счастье, настоящее человеческое счастье. Али я всякий путь овде осечам срещу, и то праву людскую срещу. Я попробую объяснить, почему. Покушачу да вам объясним, сбок чега. Я только что сделал большой тур по Европе, где у меня переводятся книги. Я сам управо завершил одно велико путование по Европе, где мы все преводы книги. И всякий раз, когда я говорю с любой западноевропейской нацией, мне... Я всякий путь, когда говорю с Билу, коем от западноевропейских наций... Я все время пытаюсь как-то себя ограничить, сдерживать. Всякий путь я покушавам да ограничим себе, суздержавам се. Политкорректным или... Да, будем политически корректным. Очень точным. Да, будем врло прецизным. А здесь я чувствую себя абсолютно дома, свободно. А я себя овде осечен, как от своей кучи, и подпуну сам свободен. И здесь до сих пор здесь понимали ровно то, что я хотел сказать. И овде су до сада увек разумевали управо оно, что сам хотел да кажем. Кроме всего, здесь тепло и отлично. Осень тога, овде е топло. Я сербская кухня моя любимая. И сербская кухня и моя омиленная кухня. Поэтому прекрасный день. Да. Прямо то мы... И два года назад был прекрасный, сейчас еще лучше. И две годы был диван дан.
Divno sam se osjećao, a sada još lepše. On živi u Nižnjem Novgorodu. To je ovaj područje gde je hladnije, sever Rusije. Tam hladnije, no Nižnji Novgorod, Belgrad, Kijev, od tri города, koji pohoži drug na druga, oni kažu mi radnimi. Nižnji Novgorod je hladniji, ali on je kao Kijev i Beograd, Belgorod ili Belgrad? Vaš город. Beograd. Imaju sličnu klimu, tako da se ja osjećam i u tom smislu kao kod kuće. Još sam hteo da ga pitam, nama nije uobičajeno da imamo ovako velike književne večeri, kao što je bilo večeras u Skrcu, to je bila puna najveća sala, je li tako u Rusiji? U nas je običaj tak bajšoj zal, быть польним на літературних вечорах. Какой обичай в России в этом смысле? Мисли, когда дойдет 7 людей на песничку вечер, задовольны смо. Мы очень довольны, когда 7 людей приходят на литературный вечер. Осень, когда су питанью навечи песни? Кроме, когда речь идет о самых больших писателей. Ну, я в России последний раз собирал большой концертный зал. Я сам последний путь в России имел на книжевном вечере велику концертную залу. 2500 человек. 2500 людей. И они приходили за деньги еще. И они су притом долазили за новак, потому что плачали улазнице. Да, но я не скажу, что в России это обычная история, все-таки есть там... Я не могу докажем, да это обычайная притча за Россию. Я могу докажем саму, да сам просто ему срочу. Но Россия большая, и там можно найти город, где придет тоже 7 человек. А у России, коя я велика земля, також, где может да се найде град, у ком че дочи на книжевну вечер 7 людей. Ну, можете мне верить на слово, нет, мне совершенно все равно, я общаюсь 3 человека, 5 или 1000. Али, что се тога тиче, веруйте мне на речь, мне е совершенно своядно, а дали че дочи 3-5 люди и колико них, я чу своядно да разговарам са нима. Потому что читающие люди это самые важные люди. За то, что су люди, кои читаю, найважные люди. Которые определяют смысл народа. Кои одреджую смысл народа. Večeri si je nešto interesantno rekao na ovoj književnoj večeri, ako može da i nama kaže zbog čega ima on tezu da čitanje može biti opasno. Svodnjom večerom ti je skazal što to očinje interesno, ti je skazal što čitajušći i čitanje knjige, čitanje knjige može stati opasno. Не совсем так. Я просто... Не, баш, совсем так. Я думаю, что власть пытается контролировать телевидение. Мыслим, да власть покушала да контролише телевизию. Она пытается контролировать кино. Она покушала да контролише фильм. Она пытается контролировать газеты. Она покушала да контролише новины. И я думаю, что сейчас дает очередь до книг. И мыслим, да я сад рейд на книг. Это не значит, что у меня будут проблемы. Я не мыслим, да чу я лично иметь проблемы. Но личными, но это могут убрать книгу, могут ее запечатать в целлофан, могут ее не положить. Они могут мне да уклоне книгу, могут да ставить в целлофан. Но я пока не готов. Я засад не сам спреман. Говорить о том, что сейчас Россия будет. Да часад Русия да постане. Во мраке и в цензуре. Умрак да постане земля, у кое че влада ти мрак цензуре. За то, что количество образованных людей огромно в России. За то, что е брой люди, кои су образовани у Русии огромен. Эта ситуация даже не было в полной мере в Советском Союзе, тем более не будет сейчас. Takve situacije nije bilo ni za vreme Sovjetskog saveza, pogotovo neće biti ni sada. Samo i važne knjige samo dohodaju do ljudi. Najvažnije knjige uvek stižu do ljudi. Da. On je rekao čest da čitanje knjiga može da idealizuje situaciju u životu i u državi i da je možda zbog toga... Skazao večerom što knjige idealiziruju положение в стране, и из-за того можно быть проблем понимания. Нет, книги воспитывают идеалистов, книги воспитывают людей, для которых есть... Книги, у ствари, негую идеалисты. Для которых есть что такое хорошо, что такое плохо. Земля и небо. У коима постои, что там добро, а что лоше, то как небо и земля.
Но книги не могут отнять у человека способность мыслить. Али книги не могут человеку да одузму способность да мысли. Они нам наоборот напротив, помогают. Они нам помогут. Самые больные точки. Да откроем наиболее точки. В современной России. У современной России. Dobro. I hteo sam da kažem da mi na srpskom jeziku sada imamo prvo delo Zahara Prilepina, to je roman Patologije koji je napisan tačno pre 10 godina, tako tada izašao 2003. valjda. Da, 2003. I evo da pitamo sada Zahara kako je nastao ovaj roman. Kako ti je napisalo etat roman? Как получилось? Как правило, вещи, которые пишутся о таких больных темах... Как правило, ствари, которые пишут о больных темах... Нужно, чтобы прошло какое-то время. Захтевают, да пройдет некое время. И я был в Чечне в составе спецподразделения. Я сам был в Чечене в составе специальной единицы. Прошло 6-8 лет, прежде чем я стал про это писать. И прошло 6 до 8 година пре него што сам ја почнав да пишам. Безусловно, Чечња е трагедија и для Русија и для Чечни. Безусловно, Чеченија е трагедија и за Русија и за Чеченију. Ја пытался понять, како тоа произошло. Јас покушавал да схватим како се тоа догодило. Но ето не книга о политике. Али тоа не е политичка книга. Ето книга о том, како човек чувствува себе на грани ада. Тоа е книга о томе како се човек осеќа на грани. Как он преодолевает это? Как он превозилазит то? Как он способен ли он остаться человеком после этого? Да ли он в состоянии, да и после того останется человек? Я для себя выяснил, что... Я сам за себе дошел до заключка. Я живу среди очень сильного народа. Да живем усред веома якого народа. Я имею в виду и русских, и чеченцев одновременно. Я имам на уму истовременно и русы, и чечены. Это очень... красивые, яростные, мужественные народы, которые... То су врло лепи, изразити и храбри народы, кои... Которых неправильно используют политики. Кои политичари погрешно искорищавают. Я надеюсь, что больше таких трагедий не повторится. Я се надам, да се више таких трагедий нече поновити... Но я был обязан это зафиксировать. Али я сам био дужен да то забележим. Kako je ova knjiga prošla u Rusiji, kako je prošla u Čečeni? Čuli smo taj zanimljiv podatak da je on morao da kaže ja nisam ubio Čečene, to je uverljivo pisan roman. Uslišali tam v dome na literaturnom večere što ti skazal, što bil dožen govorit, što ti ne ubival Čečene. Ну, я не должен это говорить, просто... Я не сам должен то так говорим, просто... Это странно, когда люди понимают события в книге как биографию. То є земля, у которой люди схватают, да є книга биография Пищева, и схватают... Да все оно, что само пишет, догодило. Все, что написано в этой книге, оно все имеет реальную основу, это все правда. Истина є, да все, что написано в книге, има реальную основу. Но там 30 героев. Али там є 30 юнака. Я всего лишь один из них. А я сам само один от них. И в России эту книгу приняли очень-очень хорошо, потому что это была первая книга про Чечню. Та книга имела добр прием в России, зато что она была, прежде всего, первая книга о Чечене. Но я не думаю, что ее читают в самой Чечне, потому что... А я не мислю, что читаю в самой Чечене, зато что... Ну, потому что это слишком больная для них тема. Зато что это слишком больная тема за них. Они, естественно, не хотят ничего об этом слышать. Они, заиста, не желают ничего да слушают о том. Knjiga je izuzetno originalno napisana, izuzetno
brza, kao da gledamo nekakav film. Pa može da nam kaže originalna napisana na koga se ugledao? Jarkoja, tak bistro prohodit. Neki kažu to je nova vrsta ratne literature. Nekateri govorjat što je to novi sort vojenoj literaturi. Ну, вы знаете, я тут все, что я скажу, будет очень кокетливо звучать. Ну да, может быть. Знаете, все, что каже, может звучать как кокетерия, но может и так описать. Я думаю, что это действительно книжка, которой в России еще не было, поэтому я ее написал. Я заисто мыслим, да, это книга, как их в Руси еще не было, и зато сам я и написал. Но с другой стороны... Все задачи литературы... Сам задаток книжевности... Это показать человека... Да покажет человека... Все с теми же чувствами... С оним истым осечанием... С тем же страхом, с тем же мужеством... С своим оним страхом и своим оним храбростью... Но в новом времени... У новом времени... Потому что у Льва Толстого есть тоже кавказские повести... За то, что Лев Толстой има книгу «Кавказские притчи». И мне хотелось понять, что чувствует человек спустя 100 лет в том же самом месте. И я сам хотел, да, се разберем у том, что человек осеча после 100 година на том истом месте. В том самом месте, в тех же самых обстоятельствах. И у тем истым околностям. Разница не очень велика. А разлика не много велика. Книга има веома много emotivnih mesta, emocija snažnih. Jedna od najzanimljivijih meni je nesporazume između mladog dečaka i njegove kuje Daisy. Kada on nju prebije i ona onda pobegne od njega. Sučka, Daisy i malčik. Eto je mu samo interesno. Vrlo upečatljiv deo. Je li on hteo možda da nam skrene pažnju da mi živimo u vremenu nesporazuma? Ili kako je nastala priča o Daisy i dečaku? Kako je polučilo se što zdjes našao se tot raskaz o sučke? Если отвечать очень прямо, это первая моя книга. Ако хочу директно и отворено да отговорим, то е моя первая книга. И когда я ее писал, я еще ничего не знал об литературном мастерстве. Как сам я ту книгу писал, я тогда ничто не знал о книжевном мастерстве. Я собирал самое важное изнутри себя. Я сам просто скуплял оно, что е наиважнее из самого меня, из моей внутренности. Самое больное, самое... Оно, что е наиболее волные, страстные, самые яркие. Оно, что е наистраственнее, оно, что е наизразитие. Это было как большое лоскутное одеяло. То е било као великий орган от различных парчича. И потом, когда эту книгу читал известный большой русский писатель Владимир Маканин. За то, что когда я ту книгу читал великий русский писец Владимир Маканин. Он сказал: «Захар, какая отличная структура, как ты все продумал». Он мне сказал: «Захар, какая дивная структура, как ты все добро промислил». А я ничего не продумал, это просто так получилось. А я вообще ничего не промислил, это просто так произошло сам. Ну теперь, когда я написал эту книгу, я могу придумать самые разные объяснения, почему там все так. И сад, когда я эту книгу написал, я бы мог да измышлям кое-какое образложение за то, что это так испало. Вот одно из объяснений. Это одно объяснение. Главный герой этой книги хочет чем-то владеть. Главный юнак этой книги хочет да поседует нечто. Хочет владеть женщиной. Он хочет да поседует жену. Сменило другим временом. Когда, как я это говорю, Россию бросили в кипяток. Когда су, как я то кажем, бацили Русию в врелу воду, в воду, коя ключа. И появились новые герои нашего времени, в кавычках и без кавычек. И появились у сей юнаци нашег доба, под наводницами и без наводника. И тогда, вот в эти времена, я работал как раз. Jer upravo u to vreme ja sam radio u specijalnim jedinicama policije. I tada je to bil šok, što včerašnji banditi, včerašnje gore... I tada je to bio veliki šok, zato što dojučerašnji banditi i dojučerašnji šlam... Oni stanovi se milionerami, politikami. Postaju milioneri, političari. I mi dožni ih ohranjati. I mi odjednom treba njih da...
обезбеджуємо. І це завжди було бажання, що зараз це все закінчиться. І тоді постояла желя і очікування, що це свого часу все то завершити. Але це ніяк не завершалося. Але то все ніяк не завершалося. І от саме це час ще непонятне, як лава вулкана. Це воно час, яке було повністю неясно, як лава вулкана. Я його не люблю, але воно було цікаве. Я його не волим, але воно було інтересно. І я попитався описати його. І покушав сам да га опишем, да би се забележило. По суті, це страна після революції. У суштині, то є земля після революції. Я думаю, що щось подобне происходило і здесь теж. Я мислим, да се нешто слично дешало і овде код вас. І там була огромна чоловічська подлость. Там була огромна людська подлость. Ну і там були совершенно удивительні біографії, коли люди... Але тоді були чудновати біографії, коли люди з самого дна большими, багатими людьми. Дизелісу се і поставили найбогатіші люди у державі. Вот, но я на все это смотрел снизу. Я был обычным... А я, као обичан гражданин... Боїць спецподразделений. Као борець спеціальних єдиниць, я сам то гледав одоздо. Но я тоже находился внутри всей этой ситуации. Але, наравно, налазив сам се унутар све те ситуації. Поэтому это взгляд изнутри. Зато, что это... Зато і єсте та прича погляд ізнутра. Да. Пало ми одно на пам'ять, да є прича філмська. Мене страшно посеча на чуєний фільм «Ватрені улице» «Streets of Fire». На фільм це «Огнені улиці», не знаю, як це по-русски. Єсте там у вас... Чуо сам да су већ тражили да се од овога прави фільм. Od osmice ili je pozorišna predstava napravljena? Sprašivajte pro vasmjorku, on slišao što budu delati film. Film je već napravljen. Jel da? I Zahar glumi jednu od uloga u tom filmu. Koga glumi? Таксисту. А, таксисту. Фильм будут, его еще не показывали, у него будет презентация в Каннах, на Каннском фестивале. Него еще не показываю, что će biti промовисан на Каннском фестивале. Да, да. И после Каннского фестиваля его покажут в России, я надеюсь, мы увидим. И после Каннского фестивала biće приказан у Русии, а я се надам, да će biti приказан и у Србии. Да, то Руси су правили, ал? Это русский фильм, русский фильм. Это русский фильм, Алексей учитель. Да. А Алексей учитель є режисер тог фільма, рус. А, да. А позорішна представа є по сослушанню. По сослушанню. Сослушання істо дуже зацікавлива притча. Я сам хотів вам кажу, да сам помислив, да би можна Йозеф К, коли б живів данас. Якщо б сьогодні жив Йозеф К, Франц Кафки. Као ovaj. Это було б одно і то же событие, як цей герой. Там було б що обсудити з ним. Да, имал би о чому да се розправляти. Да, і інтересно, да он ту има сада jednog типичного губитника, за разлику од других прича, де, recimo, у патології су сви јунаци, да кажем, и храбри. Овде овај човек неспособан за све живо. Вот интересно в сравнении с героями патологии. Этот человек, герой допроса, он совсем неспособный человек, не жизнеспособный, и он просто неудачник. Но он не то, чтобы он неудачник, но это не человек силы. Он не губитник, него просто не слаб человек. Но для меня это тоже крайне интересный тип, потому что... За меня это крайне интересантен тип, что... Человек, у которого нет панциря, и он брошен в жизнь, у него нет... То есть человек, который нема оклоп, нема панцир, а бачен в живот. И я не знаю ответа на эти вопросы, которые я задаю, что делать человеку. Я не знаю ответы на питания, которые я поставлю. Что да ради человек, когда он унижен, когда он раздавлен. Когда е он понижен, когда е сгажен. И я писал этот текст, чтобы самому найти вопросы, но самому найти ответы, я их не знаю. Я сам тай текст писал, дабы поставил то питание и нашел отговор на та питание, но их
Nemam. Но это тоже совершенно реальная, кстати, история. Она... Али и то є подпуно реальна притча. Она произошла с очень известными в России двумя людьми. А та притча се догодила са двойцом веома познатих люди у Русії. Я знаю ее начало, я все там придумал, но ситуация была точно такая же. Я сам све то, наравно, смислио, али реалистичка ситуація била управо таква. Mi živimo u dobu ovaj nasilja, to je interesantno kako... Mi živamo kako... u epohu nasilja. Jedan od junaka ove priče želi da se ubije, na jedan smešan način, pa mu ni to ne uspeva. Pa on će sa boji, no daže i vetom ne uspeva. Nasilje je u današnjem svetu eskaliralo i Jozef K. verovatno bi dobio batine u policiji kao što je njegov. Nasilje vrvalo snaružu i Jozef K. Šta bi Jozef kao radio? Dobio bi batine, vjerojatno, u policiji. Jevo bi izbili pred vsem. Da li on misli da je sve suviše agresivan danas i prepun nasilja u naših životi? Ti dumaš o miru sivodnje sliškom agresivni в наших жизнях? Ну, я не думаю, что мир стал более агрессивен, чем он был бы раньше. Я не смотрю, да, свет просто агрессивнее, него что это было ранее. Я думаю, что мир в целом всегда безжалостен к человеку. Мыслим, да, свет одувек был окрутен прямо человеку. И у человека всегда стоит этот выбор, либо быть раздавленным, либо пытаться противостоять. Человек увек има избор. I od uvek je postojala ili će da bude zgažen ili će da se odupre. Tu daže, jesli će dalje, to je situacija išto slažnije. Ako idemo dalje u toj situaciji, ona je još komplikovanija. U celom, najviše evropijske civilizacije 20. veka, najviša civilizacija 20. veka, evropska posle rata. Ona pitalas dokazati što pokušavala je da nastal mir korektnosti, da dokaže kako je nastao свет политической корректности и толеранции. Но я думаю, что он тоже таит в себе огромное количество угроз и опасностей. Я смотрю, да, он у себя крие огромную количину опасностей. Мир останется прежним, и люди будут делить территории, люди будут делить женщин. Опять же, се наставити по-старому, люди ће и далее да деле территории, да деле жене. И тот, кто поверит в то, что теперь настал полный мир, он проиграет первым. Онай, ко поверує, да је сад настао потпуни мир, тај ће први да изгуби. Овај у књизи, у овој причи, један од јунака је зауглавни књишки мољац, онай који чита и пише, вероватно. Књижни мољ, читајући човек. И неспособан и тунјев. Он тоже не жизнеспособни. То је често и код нас се прилепи свакум ко чита књиге де тунјев, а он је потпуно другачији тип у књижевности. У нас тоже тако је мирозрење читајућих, но ти сам... Читаешь типно другой, не такой. Понимаете, вот книга «Патологии», она о тех людях, которые вроде бы готовы к насилию, но они тоже могут проиграть. «Патология» – книга о людях, которые спремны на насилие, но и они также могут да губе. Поэтому мне самому неизвестно, где больше вариантов спастись. И само мне не познато, где има више варианты за спасение. В силе или в знании. Да ли у силы или у знанию. Или в вере. Или у веры. Но я думаю, что, скорее всего, и там, и там, и там. А, пресвега, я мыслим, да има и там, на сва три места. И вот это и есть человек органичный, человек... То е органско у человеку и... Который знает и силу веры, и силу мужества, и силу знания. Человек знает и силу веры, и силу храбрости, и силу знания. Да. Ja, ovo kad govorim o njemu i njegovom, kako se to kaže, imidžu, hteo sam da ga zamolim za, tu smo, imamo još valjda 5 minuta do kraja, da vam nešto kaže o sebi, kako on živi, koje su priče o njemu tačne. Imamo jednu izvanrednu biografiju, specijalac, grobar, izbacivač iz diskoteke i još se nekim drugim stvarima bavio, pevač, ili tako, nekom rok sastavu. Skaži što nje bude o sebi, o svojoj biografiji, a kazi već što je to očinje interesno.
Zašto živi u Nižnjem Novgorodu, a ne u Moskvi? Pa čemu živiš, скажем, в Нижнем Новгороде, а не в Москве? У меня достаточно любопытная биография. Я сменил много работ. Имам врло занимливую биографию. Променил сам много послова. Я действительно имею высшее образование, занимался филологией. Я сам заиста высокого образования, бавился со филологией. И одновременно был бойцом спецподразделения. И в то время сам био борец специальных единиц. Но я думаю, что это все находится в традициях русской классической литературы. Но мислим, да это у традиции русской класичної книжевності. Тому що і Лермонтов, і Толстой займалися тим же самим. За те, що все і Лермонтов, і Толстой бавили тим істим. Поэтому я не думаю, що я випадаю з парадигми. Я мислим, да не іспадам із те парадигми. Я думаю, що в Росії дуже багато людей, у которых ще більш цікава біографія. А мислим, да у Русі има ж много више люди, кои имаю ж інтересантні біографії. І в Сербії їх теж наверняка. А вероятно, і у Сербії има много таких. Просто моє щастя в тому, що я можу описати. А моя сраця саме у тому, що я то можу да опишем. Всіх тих цікавих людей, яких я бачив вокруг себе. І ті люди, які я сам бачив, да опишем, так да все то знає. Да. Веля говорила про групу там Елефанк, музика і занимаюся. Има юнака у некілька прича і раніше, і сада. Каже, герої, несколько рокерима старими. Так. Дело в том, что вот для моего поколения, вот 90-х годов, музыка, она значила очень многое. Пари у тому, что за мою генерацию 90-х годов музыка значила врло много. Для нас музыка это было миропонимание. За нас музыка была погляд на свет. Многие из нас даже не умели думать, а умели только петь. Многі з нас чак не сумели да мисли, але сумели да певаю. Да, ну, а потом прошло 20 лет. Онде прошло 20 годин. Я занимался самыми разными вещами. Я сам се бавио најразличитим стварима. И вдруг вспомнил то время, когда у меня были длинные волосы, и онде сам се сетио, како сам имао дугу косу. И Миндюша ушима. Да, я решил спеть те песни, которые мы сочиняли тогда в юности. Па сам решил да отпевам те песни, кои смо компоновали некад у младости. Потому что литература это очень частное дело, отдельное. За то, что е книжевност една посебна приватна ствар, где ты седиш усамлен и пишеш. Как крот в норе. Као кртица у рупи. А музыка это общественное дело. А музыка е явна ствар и има весело, и има дружство. Да, как большая пьянка за столе. Као велика пьянка трпез за софра. Это не заменяет литературу, это просто... И то не может да замени книжевност, то е просто... Дань юности. Данок младости. Но мы делаем это очень серьезно и с душой. Али мы то радимо врло озбильно и с душом. Эво, юж за край да нам каже, и već je počeo nešto o utiscima svojim sa te velike svetske turneje. On je obišao Italiju, Nemačku, Englesku, svuda gde su... Svetova tura, ti bil v Evropi... Knjige prevođene, kažu da zapadna Evropa sada u Zaharu Prilepinu gleda novog velikog ruskog heroja, pisca. Ti bi ja bajšove heroja, pisatelja. Da, bukvalno je pisalo u štampi da je skinuo sa trona Peljevina. On čital što desronizirovali Peljevina tam. No, pust Peljevin sidit na svojom troni, ja postavio svoj rядом. Neka sebi Peljevin na svom tronu, ja sam svoj tron postavio pored njegovog. Ja думаю, što Evropa, возможно, отчасти находит в моих книгах подтверждение того, что она думает о России. Мои книги су потврда от тога да Европа данас мисли о Русии. Может быть, что она боится в России. И, да она плаши и Русия. Или на что она надеется в России. Или да има некакве нады у Русию. Но я стараюсь об этом не думать совсем. Али я настоим да уопште не мислим о томе. Потому что если ты хочешь кому-то понравиться. И ако хочешь ты неком да се свидишь. Ты забываешь, кто ты есть. Ти заборавиш ко си ти. Да. Хвала много. Остаје још 4 книги, вали, да видимо преведене са од 9 укупно. Хочеш преводити далје? 5. 5, јел?
Ti spremaš, koliko ja znam, Crni majmun skoro izlazi? Crni majmun je već preveden, izdavaštvo Drasler Partner se sprema da to izađe za sajam najverovatnije. A ja bih samo htjela da kažem, pošto je bilo to pitanje, u koliko zemalja je prevođen, mislim da je lakše reći u kojim zemljama nije prevođen u Evropi. Postoji samo jedna zemlja u kojoj Zahar još nije preveden, a to je Portugalija. U svim ostalim zemljama su prevođene njegove knjige. Luksemburgića. I Luksemburg. A Luksemburg možda čita francuske. Dobro, hvala mnogo, pošto je isteklo vreme. Ja samo pokažem našim gledocima da su to te dve nove knjige. Drasler Partner i izdavač, urednica Ana Sovilj, Zahar Prilepi, naš je gost. Bio Rada Mečanin, prevodilac. Sljedeće nedelje ponovo Nivo 23. Doviđenja svima. Hvala. Doviđenja. Na final. Pray.